Да, проходите. Сюда присаживайтесь. Раз, есть. Представьтесь, пожалуйста, как зовут? Кравченко Виталий Александрович. Кравченко? Да. Украинская фамилия у вас. Вы откуда? Донецкая область, Тельмановский район. Какой район? Тельмановский район. Так, ну вы в курсе, что у нас это все записывается, разговор ваш то же самое, да, это мы вас уже предупредили об этом. Давай сразу, наверное, звонить, да, пробовать дозвониться. И расскажите, как вы в плен попали. 20 получается, числа мы в Павловке были в лесополосе на посту. Слышим где-то какой-то, ну, шум, где-то движется техника. Это. Ну, мы так понимаем, что украинская армия зашла в нашу сторону, где мы находились. Потом понимаем, что мы в кольце. Вот. Ну, мы пока были на месте, потом с нами был россиянин, он сказал так и так, собираемся и отходим в ту сторону, где находится, ну, в тыл, в нашу сторону. Вот. Мы перешли, получается, с того места, где мы были, во вторую лесополосу. Это уже было темно. Ну, ночью не стали идти, остались там как бы до утра. Были мы там до утра, там, где наша следующая позиция была, там другие были. Вот. Утром мы с ними, ну, колонной одной, нас начали выводить оттуда. Когда мы уходили в сторону Никольского, получается, попали, ну, беспилотники, это, получается, украинской армии, как правильно сказать, попали на украинские беспилотники, вот. И мы ушли в лесополосу. Чуть-чуть сюда, а то вы занудно. Ага. Ушли в лесополосу, как бы от них спрятаться. Ну, потом по лесополосе было решение, ну, уйти в свою же опять сторону. Там на краю лесополосы был украинский пост. Ну, мы, естественно, когда отходили, мы их, ну, не видели. Получается, мы метров 20 одних остановились, то что смотрели, где беспилотники, ну, чтобы не попасть. То что начался артобстрел. Вот. Потом, как бы, голову поднимаем, поняли, что это спереди, перед нами это не наши, а украинская армия, ну, уже под прицелом, под всем. Так и так, кто вы, шо вы, это, так и это, мы вышли со стороны Павловки, так и так это сдавайтесь. Мы молча все сдались, то что, ну, резона никакого не было, что-то вообще. Даже не собирались где-то что-то делать мы плохое. Вот. Вы мне скажите, вы воевать очень сильно хотели? Я даже в армии не был. Почему не были в армии? Ну, по состоянию здоровья. Второй человек из Донецка, да, или который по состоянию здоровья Когда вас даже не был? мобилизировали и как? Нас мобилизировали 24 февраля. Вы себя на вы, нас. Ну, их группу, да. Ну, это, Какого? Еще раз. 24 февраля. При каких обстоятельствах? Домой приехали с милицией, так и так. Мобилизация общая, собирайся. И это. Вас так и так и на общий сбор. А что у вас со здоровьем было? Ну, тогда мне было, колено был, вывихнул. И там было связки чуть, это, большое растяжение, что мне нельзя было это. И как бы меня не допустили к службе. У меня даже в паспорте там есть этот билет.
временный, как правильно, ну да, желтый. Как вас подготовили к боевым действиям? Нас привезли, мы ждали только, что ждали, непонятно что и это. Сколько, ну, имеется в виду, сколько вы стреляли с оружия? Я, ну, когда мы были в этом, в Красной Поляне, только 2 или 3 раза стрельнули на мусорнику и все. Ну, как бы вывели нас, и все, больше желания никакого не было. В плен вы к кому попали? Ну, когда попали в плен, ну, украинским солдатам. Ну, ВСУ, не батальон никакой? ВСУ было, да. ВСУ, вооруженные силы были. А так больше никогда нигде не стрелял, даже и в голове такого не приходило. И просто. когда в плен сдавались, как это именно вот произошло? Нам сказали оружие на землю. Вы прямо Руки подошли это- к ним или как это? Ну, 20 метров от них были. И все, мы молча, без всяких это. Они могли вас расстрелять спокойно? Ну, мы понимали, что нам каюк сразу. Сразу понимали, как бы это, что бессмысленно. Там Так, уже что давай будет, то вопросы будет, из и чата, всё. потому что вы считаете себя украинцем или русским? Я вообще Или на территории Украины родился и живу на территории Украины, если взять правильно. Вы помните уровень жизни при Украине и вообще как все было? Пока не Конечно. оккупировали. Помню. Как вам лучше жилось при Украине или когда оккупировала Россия этот регион? Как правильно сказать? Никому как. Да нет, я за вас Я- спрашиваю вам я- лично, и то, что вы говорите, это вот, ну, оно так и подается в эфир, то есть без всяких там нарезок, перерезок и всего остального. Вот, ну, как жилось вам? Когда жизнь была лучше, там, скажем, до 2014 года или после 2014 года? Ну, если брать... Я даже не знаю, как ей сказать правильно, чтобы... ну, Так правильно, что значит правильно? Надо сказать честно, если хотите. ну, честно, честно. Ну, в принципе, как, ну, чуть лучше было. Но опять, кто где чем занимался, как Что здесь кто находилось. где? Я же вас спрашиваю. Вы Ну, чем занимались? Я работал в этом, в агрофирме третьим механизатором. До как бы- 2014 года. Да, до 14. А дальше? Там и остались? Получается, в 14-м я рассчитался, ушел дома, домашним хозяйством занимался, там родительские, там землю обрабатывал. Рассчитались Вот, в сам на связи с себя. чем? Ну, как бы с зарплатой маленькой, как бы, ну, Она и была маленькая или она стала маленькой? не, она и была маленькая. Она и как была бы, маленькая. ну, Ну, всё, это хозяин поменялся, и оно, в принципе, ничего, все цены поднимаются, а изменений не было. И я решил дома попробовать сам на себя. Ну, так, в принципе, занимался до последнего, пока меня что-то не забрали. В принципе, Знаешь, что ну, пишут? это- Эти больше на хохлов похожи, а не пленные русские. Ребята, мы вам сейчас покажем пленных русских. Вот это реально украинцы. Ну, не все они понимают, что они украинцы, но это реально украинцы, да, это из оккупированных территорий. А сейчас мы вам покажем русских. Правда, у них там разрез глаз, Чуть-чуть такой узковатый. ну, не совсем славянской внешности. Ну, мы же не придаем такому значения, да, все же русские, они же, правильно, и русских пришли защищать. Досмотрите до конца. Как вы относитесь к высказыванию о том, что украинцев меняют на украинцев? Ну, в смысле вас, на тех украинцев, которые защищали нашу землю. Ну, это как мое мнение, да? Да, не стоит вас менять или как? Или вы не хотите, чтобы вас меняли? Не, все хотят домой вернуться, Мгм. чтобы к своим семьям, чтобы было Да. все хорошо. Чтобы это все побыстрее прекратилось, и чтобы все были дома, чтобы все было спокойно. Мгм. Мое такое мнение.
То, что я жарю, я как бы... Я понял. А почему вас отправили убивать украинцев? Давайте так поставим вопрос. Ну, вас же отправили убивать Честно, украинцев. я не политик, я не знаю это вообще ситуации, что, Скажите, как оно. насколько вы украинец, если вы взяли оружие и пошли воевать против украинцев? Насколько вас можно считать украинцем? Я даже не знаю, как ей ответить на это. Наполовину, на 70%. У вас сколько паспортов? Ну, в данный момент это был до последнего у меня украинский, а в связи с документацией, вот я в 17-м ФЛП открыл. Ну, не открыл, а пришлось Пишут, открыть. картинка мутная, глаза И это болят. самое. Настройки в Ютубе И поменяйте. это самое, что с этим паспортом, получается, у меня просрочена фотография, сюда я не, ну, как бы не выезжал, боялся просто. Чего боялись? Ну, я не знаю, На- обстановки вот этого всего боялся. Националистов боялись. Я не знаю, не то, что не националист, а просто в этой обстановке я боялся, как бы Какой люди обстановки? ездили, ну, что военная война идет, что это, как правильно сказать. И Ну, смотрите, говорят, что вот защищали русскоязычных на Донбассе, да? честно, для меня люди все одинаковые. Да, я понял. Я как бы людей люблю, ну, я никогда, ну, сам по себе ни с кем не враждую, не это. Я, допустим, как? Я же говорю, я не политик, я никуда свой не... Ну, Из каких источников вы черпали информацию относительно войны и политики? Вопрос с чата. Именно я? Да. Из каких источников вы получали информацию относительно войны и политики вообще? Я потом тоже задал вопрос. Ну, если я, в принципе, не любитель вот этого всего, ну, бывает, вот новости включу, посмотрю, там... Какие новости? Чьи? Но у нас украинских не показывают, у нас только Россию показывают. И какие новости? Соловьева этого, да? Не, я это вообще не смотрю. Просто предыдущий То, спикер что- нам говорил, что не понимает, ну, а Россия что оккупировала, не Россия. Странно. Слышу там за Украину то рассказывают, это, что у нас вот так, и там вот так. Вот. Я шарю, я не политик, я Ну, этим понятно. всем не интересуюсь и Вопрос не зациклюсь вопрос, на этом. я. от зрителей. Зачем вам всем по два паспорта? Украинский и ДНРовский. Почему вы не можете отказаться от украинского? И... В чем Ну, схема? во-первых, Или от ДНРовского. мне никто не запрещает его держать себя дома. Вот. Просто что ситуация так получилась, что мне пришлось в связи с документами делать этот ДНРовский паспорт. Не-не-не, а зачем Чтобы- вы, ну, вот, если он вам не нужен, то почему просто там, не выбросить? Ну, это для меня как это документ. Да. Что, ну, выбрасывать опять с такой обстановкой, ты не знаешь, что оно будет, как он будет. Я же говорю, я же не политик, я... А вы все не политики, Сам только не за знаю, вас как политики это. ваши. Как вы относитесь к Пушилину? Пушилин же там? Пенис, Да. пенис душили. Финист Душилин. Как вы относитесь к нему? Я, допустим, ну как? Мне есть-то и есть он. Что На референдуме голосовали? Я не помню. Ну давайте. Всё. Честно, Давай честно, не звони, помню. Дима. Ну, Да. слушай, Знаю, правильно что- пишут в чате, что от этого и слова не дождешься, давайте следующего. Зачем мусолить? Честно, Можно помусолить было бы, если бы час времени, ну да, но так, чуть-чуть другой формат у нас сегодня. Ничего страшного, вы не волнуйтесь, не переживайте. Домой хотите, да? Добрый день. Добрый день. Вы уже смотрите на ютубе, да, ссылку? Я вас смотрю. Все, передавай. Да. Во-первых, мы этих не должны вообще ни о чем предупреждать. Привет, потому Я что ничего не украинцы. предупреждаю. Я Да. кидаю ссылку. не и- плачь, пожалуйста. Как ты там? Нормально, все хорошо. Это, а то мама возле тебя.
Да, мы смотрим. Бабушке Мы ничего не... смотрим. Вик, Бабушка все бабушка не знает ничего? знает. Понятно. Знает. Всё нормально, не переживай. Тебя Украина сразу выложила в интернет твои документы. Я нашла тебя сразу. И я уже подала на запрос. 8 июля уже рассмотрели, тебе включили в список. Я понял, спасибо. В Оптимистично. список на обмен его включили уже? Или в список пленных? Сказали, что в список на обмен и в список разыскиваемых на территории Украины. Разыскивают на территории Украины. Ну пусть ищут. Да, пусть да. Есть разница между списком пленных и списком на обмен. Список... Ну, там было написано, что в список на обмен. Ага, ну хорошо. Сделали все, что возможно. Ну, так что ждем. хорошо хоть так, хорошо хоть так, да. Сыночек, як здоровечко твоє? Нормально. Нормально? О, здоровенькі були, українською мовою говорите, да, чую? Да. От таке. Ну, поспілкуйтесь, поспілкуйтесь. А прикольно, сейчас кидаешь ссылку. там, Вик, где Виталина знает, где или Ну, нет? прикинь, и это онлайн, это тут Да. уже... Нормально? Я же даже не здоровался, я просто ссылку на YouTube. Она нормально? А он там... Да, ты не Поговори. переживай. Нормально. Господи, Понятно, у вас порядок? Потихоньку, нормально. Вот это только ждем тебя. Я везде на все каналы подписалась. И вот это сегодня мне так повезло, что я на тебя вышла. Вик, это... Виталик, ему некому, если что, он со мной. Я знаю. Всё. Я видела вашу фотографию, где вы с завязанными глазами. Он сзади тебя сидел. Я знаю. Ну, то уже не важно, где мы были. Я Вот. знаю, его сестра подала, и жена его подали тоже на обмен бумажки. И вот этого, что перед тобой был, мне тоже Оксана, жена его звонит. Игорь, что был перед тобой. Ну, много сегодня будет их. Много. Так что вы там Я понял. всем в ДНР... Делитесь ссылочкой на канал. Вообще, вы знаете, можно я вам одно слово скажу? Вообще, вы знаете, вот вы можете считать, что мы там плохие, нехорошие, да, если и все такое прочее. Но наш канал, он у вас должен быть самым-самым заглавным вообще вот ваших вот в этих оккупированных республиках, потому что больше для обмена ваших людей, чтобы они вернулись домой, чем мы, никто не делает, я вам честно скажу. И да, конечно, мы это делаем для того, чтобы вернуть своих, да, вернуть своих. Но тем не менее, вот хотим или не хотим, но делаем очень много для того, чтобы ваших вернули тоже домой. И здесь говорят такое, знаете, украинцев меняют на украинцев. Так что не менять их или что делать? Района Донецкой области. Нет, конечно, менять. Пусть те возвращаются к себе домой, а наши к себе домой. Вот так Так и вот. с ними. Конечно, Было... Скажите, ну, опять. скажите, а почему вот одних украинцев погнали воевать против других украинцев? Зачем? не знаю, кто-то кого-то с собой прикрывает. Мгм, мгм. Ну, исходя из того, что вот ваш муж, да? Муж говорит, что российские программы в основном смотрел. Это странно, да, как-то, что вот в Украине, да, идут российские программы, и люди вот смотрят российскую пропаганду. Просто ну, не ловят У антенну нас просто. только российские, да, программы. Только российские программы. Ну да я уже прямо спрошу. А это не находите ли вы странным, что россияне погнали одних украинцев, чтобы убивать других украинцев? И в чем смысл? Ну, я думаю так, да, что пошли против друг друга. Ну, не просто пошли, он же не хотел идти. Он же говорит, что он не хотел идти. Ну. Конечно, он не хотел. Принудительно собрали всех. Правильно, Ну, хоть и- правильно. Так а зачем россияне принудили одних украинцев убивать других украинцев? Ну вот видите, Это наверное, ничего хорошего в этом русском мире все-таки нет. Ладно, договаривайте. Виталик, там Виталина пришла, подожди. Привет. Не плачь, Виталик. Все будет хорошо, не плачь. Слышишь? Папа, не плачь. Виталик. Слышу. Мама счастливый, Виталик, не плачь. Слышишь, успокойся. Успокойся. Все будет хорошо. Главное, что ты жив остался. Привет, Толь. Привет.
Как дела твои? Вчера на море она была. Отдыхала. Туда что, уже пускают или что? Кого? А туда что, уже пускать начали? Безыменная. Она в Майами ездила. Безыменная. Все нормально, не переживай. Мы сделали все, что возможно, теперь ждем тебя домой. Все будет хорошо. Главное, что ты жив. Ладно, Викусь, не буду я время задерживать. Там другие хотят... Ну, а вам не будут, можно спросить, а звонки будут хоть как-то через время давать? Я не знаю, это не от меня зависит, это спрашивают... Нашим вообще так вот не дают практически. Вот вы видели, чтобы с российской стороны были вот такие вот видео, чтобы вот в онлайн-эфире сидели и наши ребята со своими общались. Вообще не дают ничего, понимаете? Мы и так вот это вот стараемся. Мы с каждым интервью записываем по часу, по полтора. С этим мы уже не успевали, просто знаем, что их здесь тут 10 человек, понимаете, находится. То вот дали вам возможность, чтобы вы поговорили, да в эфир, да там поделитесь, посмотрят, понимаете? Поэтому мы же не можем, мы же не таксофон. Мы журналисты, мы делаем все для того, чтобы эту войну освободить, остановить и людей этих домой вернуть и своих домой вернуть. Вы же там не понимаете, что эта война, она только России нужна, больше никому. И попали вы и стали вы вот этим жертвами этих обстоятельств только из-за России. Украина вам ничего плохого не делала. Вот в чате хороший вопрос задают. Ты спрашиваешь, почему в Славянске, Краматорске нацисты так называемые, после того, как отбили эти города Урашки в 14-м, не сожрали никого за 8 лет. Вот почему так? Такие же русскоязычные люди живут, у вас, я слышу, бабушка или мама разговаривает вообще на украинском языке. То есть проблем никаких нет. В Харькове такие же русскоязычные люди живут, тоже там никого не съели, нормально жили, пока опять сейчас Россия в 22 году не пришла. А вы нормально жить не могли, потому что она к вам в 14-м пришла. Просто думать надо было немножко. Все, ладно, у нас времени нет, правда, договаривайте. Все, ладно, Викусь, пока. Давай, не переживай, все будет нормально. Главное, что мы увиделись, а ты же здоров, хорошо? Все, пока там, привет. Все, Хорошо. Давай, пока, дочь, пока. Пока. Передайте от себя другим жителям, другим вот землякам вашим, передайте, вот, что делать в таких случаях, как ваш, когда вас мобилизируют, что делать? Я не знаю, что мне вообще делать, что дальше будет, как оно. Чувствуете ли вы себя предателем? Вопрос. Я себя предателем не чувствую никаким. Я не виноват, что жизнь такая у нас, что мне пришлось так. Понимаете, Я у нас- это все не, Да. это не от меня все зависело. Я просто скажу вам на будущее, может быть вы задумаетесь над этим, может кто-то задумается, да? У вас каждый человек почему-то вот в вашем регионе считает, что от него лично ничего не зависело. Все это собирается в совокупность людей, от которых ничего не зависело, которыми просто пришли и воспользовались. Подумайте просто над этим. И может быть в будущем вы как-то начнете уже думать, что от вас, от каждого что-то зависит. Чтобы такого не было. Потому что в Одессе прогнали, например, российскую мразь. В Харькове прогнали российскую мразь. Она там была. В Днепре, в Николаеве прогнали российскую мразь. А у вас махали флажками все с удовольствием, а остальные все ходили и думали, что от них ничего не зависит. Вот вам 8 лет и получили. У меня вопросов нет. Нет? Ну, Люди- у меня есть, но Люди просят. с учетом скорости, да. Все, спасибо вам. Телефон оставим. Спасибо вам большое. Спасибо, не курю. Да, видите, правильно, курение время. Да, немного неудобно с петличками здесь, конечно, манипулировать. Ну, такое.